Витаю, в эфире программа «Важливые люди» в Луганську стартувал экологичный проект про перетворение, который уже происходит. Мы будем говорить с заступником Луганского міського головы Зазой Зубагаев. Здравствуйте, Заза Джугелович. Добрый как вечер. Как ваше настроение? Очень хорошее, спасибо большое. 12 июня в Луганске заработала система сортировки отходов. Вы говорили, что это было одним из самых больших ваших желаний. Каким был этот процесс? Значит, в 2006 году, когда Сергей Иванович со своей командой пришел в город Луганск, Тогда один, одним из первых и главных задач было навести порядок по санитарному состоянию города. Жители помнят, какая была тогда ситуация. Контейнеров не хватало, машин не хватало. Машины выезжали хаотически. Не было никакой логистики, никаких маршрутов. Контейнерные площадки были засыпаны мусором. И в этом направлении был большой хаос. Полигон у нас горел, и жители Александровска постоянно перекрывали дороги, жаловались, были, полили очень много. И мэр Сергей Иванович Кравченко тогда дал нам задание разработать программу санитарной очистки города. Мы ее в течение полгода разработали, закупили э, транспорт, закупили контейнеры и навели порядок в этом направлении разработали маршруты. Вы знаете, что э, на сегодняшний день у нас проблемы с перевозками мусора нет. Полигон тоже у нас горел. Теперь на сегодняшний день у нас один из лучших полигонов в Украине. Три раза приезжали эксперты ООН, и они отмечали, что э, наш полигон лучший полигон в Украине. А 18 июня в Киеве а. прош прошел прошла международная конференция экологов, и там отметили тоже, что наш полигон один из лучших в Украине. И тогда, когда мы разрабатывали эту программу, мы мечтали о том, что мы когда-то введем раздельный сбор мусора. Вы знаете, что на то 12 июня мы уже презентовали раздельный сбор мусора. Экспериментально мы его ввели на южных кварталах, 89 контейнеров мы закупили, трехкубовых, плюс 4 машины. Как только мы получим опыт, и потихоньку будем переводить его на Артемовский район, а потом на весь город. Сегодня в Луганске побывала делегация во главе с президентом Украины. Демонстрировали ли им наработки или же говорили о них? Они очень интересовались этими вопросами, они знают о наших успехах. В этом направлении мы им подробно рассказывали, к сожалению, они хотели проехать, но у них времени не было. Вы знаете, сегодня совет регионов был, время у них было ограниченное, но мы подробно им рассказали. И мэр Запорожья, например, сказал, что он пришлет своих специалистов, чтобы перенять у нас опыт. Первыми сортируют ждем. жителей южных кварталов. Давайте посмотрим видеоматериал на эту тему. Внимание на экран. У кварталі Южний мешканці сортують побутові відходи. Змішане сміття викидають у контейнери сірою смугою, а метал, скло, папір та пластик синьою. Ці заходи в обласному центрі впроваджуються в рамках першого етапу національного проекту Чисте місто. Мешканці южного оцінили нововведення. Кажуть, тепер сміття не розсипається по двору, та й запаху більше немає, адже нові металеві контейнери герметично закриті. більш Чистый. Не будет такого запаха, как от старых контейнеров. Во-первых, там они не дезинфицировались, эти ящики. Было невозможно, хотя детские площадки рядом вот этих ящиков. Люди возмущались. Это нормальная программа, я адекватно это воспринимаю, нормально. Просто без этого будет или удорожание, или мы город, свал, свалка на свалке у нас будет. Луганський міський голова Сергій Кравченко планує в найближчі роки замінити старі сміттєві баки на сучасні по всьому місту. Перші кроки вже зроблені. Закуплені 89 контейнерів для розподілу збору сміття. Найближчим часом вони будуть розподілені по Артемівському району. Також місто придбало спеціалізовану техніку, яка обслуговуватиме нові контейнери. Ми хочемо На сегодняшний день на квартале Южном опробовать этот проект, посмотреть на все минусы, на все плюсы, получить опыт, а потом потихоньку внедрять по всему городу. Экологи, у свою чергу говорять, что такие заходы с приятного позначаются на сбережении навколишнього середовища. Теперь, когда мы будем использовать вторичные ресурсы, естественно, мы обеспечим снижение выбросов, снижение сбросов. І підпрощення образовані відходів. В в з контейнерів синьою смугою буде відправлятись на сортувальну лінію. Після розподілу за видом матеріалу в товар буде оброблятись, пресуватиметься та вивозитись на переробні заводи, про що вже є певні домовленості. Перша партія за такою схемою вже поступила до полігону. Його, до речі, працівники підприємства сортують власними руками. Тому сміття, яке мешканці через ліноші відправили одну купу, обтяжує роботу. Ча ж до самого полігону майже 10 років тому він доставляв немало неприємностей. Сьогодні Сьогодні вважається краще в Україні. Частину полігону, яка відслужила термін, рекультивовано на цій території збирають біогаз та спалюють його, аби шкідливі речовини не потрапляли у повітря. Для цього на території встановлено 30 свердловин. Термін використання іншої частини полігону добігає кінця, але вже завершуються роботи над третьою чашою. Площою більше 4 гектарів та глибиною майже 20 метрів. все, что мы увидели, это только первый шаг масштабного экологического проекта, насколько я понимаю. Давайте по порядку. Одно из главных условий успеха данного проекта – это понимание жителей. Насколько я понимаю, вы с ними встречались, общались, достигли ли взаимопонимания, что вы видите сегодня, добросовестно ли сортируют? Значит, на сегодняшний день там на южных кварталах у нас нет претензий к жителям. Да, на... Они нормально сортируют. И если так продолжится, то мы будем очень рады этому. Хотя были опасения у нас, конечно, но на сегодняшний день никаких претензий к жителям мы не имеем. Именно южных кварталов. Вы видели, какие там кварталы. Мы не просто выбрали южные кварталы, а выбрали потому, что там внутридворовые территории очень чистые, люди ухаживают, сажают цветы. И поэтому наш выбор пал на южные квартал. Для того, чтобы продолжить также добросовестно осуществлять эту программу, наверное, придется поработать со знанием жителей, продумали ли этот вариант и каким образом планируете это делать. А сегодняшний день мы разрабатываем программу социальной рекламы по обучению людей, по обучению детей в школах тоже готовим программу. В этом направлении у нас ведется... Работа, и мы будем постоянно работать с людьми, с населением для того, чтобы им рассказывать, как правильно надо сортировать и как правильно надо обращаться с отходами. И вообще экологическое просвещение это одно из направлений нашей программы общей. Как вы считаете, применение административных но штрафов э эффективно ли для нашей территории или же это не для нас? Ну, понимаете, только. Административное наказание неэффективно. Еще должны быть другие методы, и вот эти, над этими методами мы и работаем. Это экологическое просвещение людей прежде всего, и просвещение наших детей в школах, потому что подрастает поколение, поколение надо рассказывать, что это очень вредно и наносит вред ихнему же организму будущем и в настоящем тоже. Первую партию отходов с квартала Южный уже вывезли на полигон. Что скажете о результативности этого действия, этой работы? Экспериментальный сортировочный комплекс на 400 кубов у нас стоит. И все это отсортировано и получена продукция, которая пойдет на вторсырье. сырье. Нормальная продукция, которая чистая продукция, не смешанная продукция. Просчитали это. ли уже экономию, ну, что касается полигона в данном проекте на перспективу? Сколько, какое количество мусора не попадет на полигон? На сегодняшний день 20% мусора э, не попадет на, на полигон. Э, это 20% это тот мусор, который самый вредный. При сжигании дают очень вредные вещества для организма там, и так далее. И разлагается очень долго. Например, пластмасса разлагается около 300 лет. Точно mm -hmm. так же и другие материалы, которые попадают в другой контейнер. Вы говорили, что поэтапно подключать планируете к этому процессу квартала неспроста. Хотите таким образом э, отточить мастерство и избежать ошибок. Какие моменты сегодня возникают и что вы видите, от чего придется отказаться в продолжении этого проекта? На сегодняшний день пока рано говорит э, потому что очень маленький опыт, и мы на сегодняшний день еще анализ не делали. Но я думаю, что в ближайшее время мы сделаем анализ и средства массовой информации будем сообщать. Изменится ли способ сбора мусора в частном секторе? Если да, когда и что планируете в этом направлении? На сегодняшний день... Так как мы вводим э, раздельный сбор мусора, те контейнеры, которые у нас стояли, они высвобождаются. И мы э, думаем и э, разрабатываем программу о том, возможно, будем ставить эти контейнеры в частном секторе. Насколько это выгодно, насколько это эффективно для населения. Потому что население в частном секторе привыкло, что они перед домом поставили, машина приехала и забрала в определенное время и мы еще сталкивались с тем, что в частном секторе контейнеры зачастую ломают, сжигают, э, воруют и так далее и так далее. Масштабные Поэтому. вот такие перемены, как правило, сопровождаются большим вливанием денег здесь в этом случае со стороны государства. Планировали ли поднимать плату за вывоз мусора для населения или же этот вариант не просчитывали? Нет, мы не планируем поднимать плату на за население даже на сегодняшний день мы смотрим, возможно, будет экономия за счет того, что вторичные ресурсы пойдет, пойдут на переработку, или мы будем их продавать. Поэтому ни в коем случае повышать на сегодняшний день мы ничего никому не собираемся. Как вы считаете, как много времени понадобится для того, чтобы сортировал весь город? Какое главное условие? Я знаю, что один из, из, одно из таких условий это строительство на территории области мусороперерабатывающего комплекса. На сегодняшний день есть программа, по которой мы должны построить сортировочный комплекс более мощный. Поэтому сейчас мы получаем опыт. Экспериментальную и сортировочную мы поставили, эксперимент мы на южных кварталах ставим. И я думаю, этот эксперимент будет удачный. Тем более у нас есть очень много информации, мы очень много ездили, обменивались э, опытом с другими городами, даже с другими городами в загранице. Поэтому огромный опыт у нас есть, и мы поступательно идем к решению этих проблем. И вы сами видите, и жители наблюдают, э, как... Потихоньку-потихоньку мы не решали все эти проблемы. И на сегодняшний день, слава Богу, с перевозкой мусора у нас проблем нет. Вы знаете, что мы эту проблему решили. А опыт какой страны нам ближе, вы говорите? Изучали опыт, ездили, были, находились на некоторых территориях? Значит, мы несколько раз ехали в Чехию, смотрели, как там сортируют мусор, смотрели сжигательные заводы, ездили еще в другие страны, например, в Италию ездили ездили в Данию, ездили еще в другие государства. Все таки у нас это новое в нашей стране, никто еще не сортирует мусор, и нам необходим был этот опыт. Нам надо было самим посмотреть, как это делают люди, посмотреть, какой у них был, какие у них были ошибки, чтобы мы здесь сразу не ошибались, там и так далее. Нас охотно принимали, все это рассказывали, как надо делать, что надо делать, каких ошибок надо избегать. И очень полезные были для нас эти поездки, и очень много опыта мы оттуда привезли.